Звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Как говорится, если в ауле живет старец, это сродни хранящемуся письму. Мудрые слова, обозначающие жизненный горизонт человека, прожившего долгие годы. А в настоящее время не так много осталось аксакалов, которые поют полной грудью, обладают широким диапазоном. Нурбек Адилбек-улы – один из таких великих. Старейшина, который обладал всесторонними талантами. Певец чуть ли не с рождения, балуан, постоянный участник всех состязаний, искусный мастер по дереву. Золотым веком казахской песни считается XIX век. Жившие и творившие в те времена любители искусства чуть ли не каждый были мастерами на все руки. Свою домбру они изготавливали сами. Они тренировали быстрых скакунов для скачек, были знатоками в своем деле. Нурбек Аксакал также любитель искусства, продолживший дело своих далеких предков, степных серий. Қазақта мәтел бар ғой. Ер адам бір сырлы сегіз қырлы дейді ғой. В казахском языке также существует поговорка «мастер на все руки». Говорят, дар бывает от природы. Все в этом мире говорят от Аллаха. И за это я всегда говорю спасибо. Сам я балуан. Это тоже одно из моих занятий. Принимал участие в различных соревнованиях. На чабантоях, республиканских соревнованиях по борьбе. Позже, когда в 1974 году сломал ногу, я бросил борьбу. Моя бабушка, оказывается, шила тюбетейки на заказ в обмен на кобылу с жеребенком. Украшала изделия золотыми нитями. У нее было 3 детей – Турызбек, Адилбек, Жунисбек. Так и вырастила своих детей. Мой старший отец Турызбек, после него мой отец Адилбек, его младший брат Жунисбек. От Жунисбека родился сын Муратбек Жунисбеков, впоследствии искусный певец. Он был моим учителем, мы шли тогда по жизни вместе. Сам он в 1971 году окончил класс Жусипбека Елебекова. В январе 1975 года он привел меня к Жусике. Жусике начал ругать. «Эй, ты же привел мне переростка, чуть ли не старика. Да он великан, это ж чебан. Зимний день, на ногах валенки». Затем спросил меня: «Что знаешь из Мади?» «Из Мади знаю Каркаралы». Жусике обрадовался. Тогда я впервые увидел Гарифалу Курмангалиева. Дальше продолжал: «Что знаешь из Биржана?» Ведь Биржан – это вершина казахской песни. Я ответил: «Знаю его Жанбота». После того, как я спел куплет песни Жанботы, он с удовлетворением сказал: «Ну вот видишь, я нашел молодого певца». После этого он принял меня в свой класс. Тогда Шашубай говорил: «Я пою среди своего народа». Так и я хожу среди своего народа. Пою свои песни, показываю свое искусство. Шашубайдың айтқаны халқымның арасында ән салып жүрмін деп. Сол сияқты халқымның арасында осы өнер көрсетіп әнімді айтып жүрмін. Айымда сен ғалиой, күнімде сен ой, оң қабағым отарда. Күнімде сен менің көңлім ғалиой, табаласын ой, алқан түйем оң секкен. Деймдесең, ойпырмай жан сәулемі қарияй бетіңнен. Әппақ қардай етіңнен. Бір күн ауру, бір күн сау, жазылдың баң, дертімнен. Енді әркім әрқатай айтады, ерекшелігі. Каждый исполняет по-своему. Особенность песни заключена в трактовке Жусике, народного артиста Жусипбека Елебекова.
Вообще у каждого певца имеется своя трактовка. Например, у Амре своя, у Манарбека другая. У Жусике также она очень своеобразна, а трактовка Жусике великолепна. Bir gün ağrı, bir gün sağ, жазылдың baң, o derdен. Ғалия деген, енді қарасаңшы, мен бір мысалды айтып берейін. Я приведу один пример. Когда Кажимухан встретился с Балуан Шалаком, он спросил его: «Когда ты мне покажешь Галию Женге?» В один из дней Батыр сказал ему: «Пойдем со мной, я тебе покажу Галию Женге». Подойдя к дому, он позвал: «Галия, Галия, пришел Кажимукан. Встречай, привяжи его коня». А когда Галия, выбежав из дома, приняла поводья коня и ушла, Кажимухан разочарованно произнес: «Ой, ага, та женщина, которую ты называл луной и солнцем, оказалась дочерно загорелой бабой». «Ну что ж, посмотришь сам», — ответил ему Балуан. И через 7 дней, когда Кажимухан, погостив, отправился назад, Балуан Шалак вышел его проводить. И тогда Кажимухан сплюнул в обе стороны от коня, чтобы не сглазить. «Тьфу, Галия, тьфу, Галия». Знаешь выражение «не лицом красив, а красив душой»? Обладать красивой душой — это здорово. Как они относятся друг к другу, с каким уважением и любовью. Посмотрите на Галию. Кто-то называет ее чернавкой. А для Балуана Шалака она светлее, чем снег. День здоров и день больной. Выздоровел ли ты? Это любовь. Ведь не то чтобы человека, ведь даже одежду выбираешь по душе, ведь так? Ты носишь одежду, которая нравится. А что значит, когда нравится человек? Так и здесь. Если любовь не донести сердцем, то и песня не песня. Я так понимаю. Сол сияқты ғашықтық дүниемен жүрегіңмен жеткізбесең, ән болмайды. Солай деп сезінемін. Ой, мақпалға айттым сәлем, қызбайын деп мақпалдың айтқан сертін бұзбайын деп. Ой, көйлектің көк алала, жеңін шалып алдымнан мақпал, шықса о біздайын деп. Мақпал-ай мақпал көк, әй көкем, әй көкем, мақа қайри ай көк. Қыз мойын қаршыға төс секілдім ай, түскенде сен есіме беу, өкіндім ай. Мана Алакөлдің бер жағында Көктума деген жер бар. Сол жерде араб. Близ Алакөля расположено местечко Коктума. Там жил акын по имени Араб. И этот человек тесно общался с осетом. Как это было всегда, певец и акын общались между собой. Этой песне он научился у осета. Выучив, часто исполнял. Отец моей матери, Абдильда, был болысом. А у болыса всегда было много гостей, в том числе певцов и кюйши. Моя мать была его единственной дочерью. Она выучила эту песню у араба. А я, в свою очередь, услышал Макпал у своей матери. А в начале 80-х годов еще была Талдыкорганская область. В то время я работал в областной филармонии вместе с Данешем Ракишевым. И я как-то сказал ему: я хотел записать на радио эту песню. Как смотрите на это? Надо было своего учителя поставить в известность. Он в то время как раз интересовался творчеством осета, всячески превозносил его. Он ответил: это второй вариант, так и запиши. Мой был первый вариант. Такова история этой песни.
беу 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 өккендім әнді түсініп айту керек. Прежде чем петь песню, надо понять. Женебек оставил после себя памятные слова. Когда решался вопрос о присвоении звания шамши, некоторые возмущались. Он же не учился, как же мы ему дадим звание? И тогда Женебек вышел на трибуну и сказал: «Не все певцы, что кричат, не все композиторы могут быть шамши. Песня, она как человек. Кто-то ростом не вышел, кто-то смуглый, кто-то светлый и красивый. Так и песня обладает своим обликом, своим характером. И если этот характер не удастся передать, песня не получится, не зазвучит». Біздің ауыл текшенің етегінде ерте шықсам ауылау, жетемін бол сарбидай, сағындым қалқа ауылымда. Ақтан емренті бір искетсең айналақтап ауылым, кетемін ол сарбидай, сағындым қалқа ауылымды. Есіктің алды талғайын, басында тұрмас жаздайын, сарбидай еске түскенде, сарбидай әнін сағынып сонда салған. Сарбидай туралы енді. Если говорить о песне «Сары Бедай», я работал вместе с Данешем Ракишевым. Раз довелось работать вместе, надо же было научиться его песням. Многие певцы исполняют его песню «Охотника». Мне же ее слова дались нелегко, я их еле выучил. А вот «Сары Бедай» я выучил под руководством Данеш Ага быстро. Мына Сарбидайды Данеш Агадан үйрендім. Бекер жеркем Сарбидай, сағындым қалқа ауылымдай. Атары тап алыстан келгенімде маралдай керіліп, шықсам жеркен сарбидай, сағындым қалқа ауылымдай. Есіктің алды қарағай, қалқаның көңілі жаралай, қалқада еске түскенде, жүрегім от боп, жүрегім шоқ боп жанады. Есіктің алды талғайын, басында тұрмас жаздайын, сарбидай еске түскенде, сарбидай әнін сағынып сонда салған. Песня ли, күй ли, если во всем окружающем мире не будет любви, ничего не выйдет. В связи с этим я вспоминаю слова великого Абая: «Нет собственного мнения, кичлив, бестолковый невежда». Подчиняться большинству, главное – мнение людей. Такова привычка невежды. Старец Нурбек – первый ученик Жусипбека Елебекова. Это человек, получивший благословение у самого Гарифалы Курмангалиева. 70-летний аксакал до сих пор любит петь, хотя уже и чувствуются в его голосе старческие нотки, но когда он запоет, голос звучит так же высоко, как и раньше. Прочувствовать песню, донести сердцем – а вот вершина профессионализма. К тому же всю жизнь его сопровождала домбра, поэтому он не мог прожить без песен. Для старца Нурбека песня – зеркало настроения, красота жизни. Богатство казахской песни сохранили для нас вот такие старцы. Они учились не по нотам, а у народа, ведь ему довелось услышать исполнение настоящих сал и сери, впитать в себя их талант, произведение, исполнение. Поэтому таланты, рожденные в песенной школе казахской степи, никогда не повторяют друг друга. Каждый из них вершина, этим и ценится казахская песня.
еді.